Моя тема — это дыхательные практики как способ борьбы со стрессом. В последнее время с развитием прогресса мы все чаще оказываемся в стрессовых ситуациях, с каждым разом все больше задаем себе вопрос, как минимизировать негативные последствия от стрессовых перегрузок для своего организма, а может быть и вовсе свести их на нет. Я сегодня расскажу поподробнее про медитацию. Медитация — это ряд психических методик, которые применяются в составе духовно-религиозной или оздоровительной практик, которые представляют возможность достичь состояния внутренней сосредоточенности, очистить разум, понять свое тело, управлять своим умом. Исторически медитация — один из приемов индийской духовной практики. На сегодняшний день о медитации все чаще говорят как о методе получения когнитивной и эмоциональной пользы. Исследование Вайсмана. Исследование, проведенное в лаборатории Вайсмана в университете Висконсин-Мэдисон для визуализации мозга и поведения, демонстрирует роль медитации в снижении плотности серого вещества в областях мозга, за беспокойство, тревогу и стресс. В данной работе внимание было сконцентрировано на медитации сосредоточенного внимания и медитации открытого наблюдения. Медитация сосредоточенного внимания подразумевает собой добровольное сосредоточение внимания и поддержание его на конкретном объекте устойчивым образом. Результаты исследований в этой необычной выборке, а также связанные с ними исследования, позволяют предположить, что в ходе практики медитации в течение длительного времени люди действительно изменяют структуру и функции своего мозга. Обработка сложных стимулов уменьшается, и вследствие этого человек может лучше следить за потоком стимулов, которые он подвергается, и с меньшей вероятностью застрять на каком-либо раздражителе. Исследование команды Сары Лазар. В исследовании гарвардских ученых под руководством Сары Лазар в группе участников без опыта медитации на протяжении 8 недель, изучавшие различные техники, было проведено МРТ. Анализ МРТ-снимков до и после исследования показал увеличение кортикальной толщины гиппокампа и области мозга, которые участвуют в управлении эмоциями, и уменьшение объема мозговых клеток в миндалевидном теле, которые отвечают за тревогу, страх и стресс. В результате у участников отмечалось существенное и положительное уменьшение психических расстройств, связанных с стрессом, тревогой и депрессией. Исследование Элизабет Ходж. Первое рандомизированное контролируемое исследование, выполненное под направлением психиатра Элизабет Ходж, сравнивает мануальную программу снижения уровня стресса на основе медитации и осознанности с активным контролем за генерализированным тревожным расстройством, характеризующимся хроническим беспокойством и симптомами повышенного физиологического и психологического стресса. В результате было доказано, что у пациентов с генерализированным тревожным расстройством после 2 месяцев регулярной практики медитации существенно снижается уровень адренокортикотропного гормона, вещества, влияющего на синтез кортизола, гормона, участвующего в развитии реакции на стресс. А также необходимо отметить, что пациенты, которые изучали медитацию осознанности, были менее склонны размышлять над негативными мыслями и их исполнением, относились к себе с большей добротой, имели меньшую реактивность на стресс и были более устойчивы к лабораторным нагрузкам. Следующая группа ученых проводила метаанализ рандомизированных контролируемых исследований на тему влияния медитации на уровень стресса и тревожности. Они оценивали силу доказательств в СОЭ, используя 4 области: риск предвзятости, точность, прямота и последовательность. Исследования дали данные об эффективности программы медитации и осознанности имели умеренный коэффициент силы доказательности для улучшения тревожности, депрессии и боли, и немного низкий СОЭ для улучшения стресса и качества жизни, связанного с психическим здоровьем. Исследование взаимодействий с приложением с медитациями. Следующее исследование было проведено нашими зарубежными коллегами. В своей статье они освещают процесс взаимодействия испытуемых с приложением с медитациями в течение 10 и 30 дней.
с присутствием контрольной группы. Измерение уровня стресса проводилось с помощью шкалы удовлетворенности жизнью, шкалы воспринимаемого стресса, шкалы устойчивости Ван Гильда. Вводилось онлайн в исходном состоянии через 10 и через 30 дней вмешательств. По сравнению с группой контроля, приложение положительно повлияло на самооценку удовлетворенности жизнью, стрессом и жизнестойкостью на 10-й день, а дальнейшие улучшения появились на 30-й день. Скорость улучшений была наибольшей в 10-дневной точке оценки и умеренно снижалась к 30-му дню. Из всего вышесказанного можно прийти к заключению, что медитация, хоть изначально имела религиозные истоки, на данный момент все больше изучается, в том числе при помощи рандомизированных, контролируемых исследований, и рассматривается как одно из возможных форм психотерапии и эффективно применяется с учетом индивидуальных особенностей при лечении депрессии, стресса, панических атак и тревожных расстройств. И в заключение хочу вам дать экстренный способ борьбы со стрессом. Это дыхательное упражнение, направленное на расслабление и угнетение симпатической нервной системы. Это глубокий вдох на 4 секунды, задержка дыхания на 7 секунд и медленный вдох в течение 8 секунд. Повторять такой цикл стоит до наступления ожидаемого результата, то есть пока вы не расслабитесь и не успокоитесь. На этом у меня все. Спасибо за внимание.